Он сразу мне понравился. Он был простой, но в то же время очень изящный и очень эффективный. Вы, наверное, подумали, что я вам пропагандирую европейские ценности? Речь о моем новом ручном культиваторе. Предположим, какой-нибудь человек взял и бросил перед вами бумажку. Вы можете, конечно, нагнуться, поднять ее, расстроиться, а можете взять этот культиватор и воткнуть ему прямо в руку, чтобы она никогда больше не поднималась и не бросала мусор.